Причина возникновения затяжного кашля. Кашель может являться одним из симптомов различных заболеваний. Чаще всего он сопровождает такую патологию органов дыхания, как ОРВИ, грипп, острый бронхит. Заболевания, сопровождающиеся наличием затяжного кашля. В тех случаях, когда спустя 3 недели адекватного лечения острого респираторного процесса у пациента сохраняется кашель, считается, что имеет место осложнение заболевания. Это может быть бронхит, пневмония. В этом случае о самолечении не может идти речь, а нужно обращаться за помощью к специалистам, так как нередко кашель является симптомом и таких серьезных заболеваний, как туберкулез, бронхиальная астма, онкопатология, лор-патология, недостатки в работе сердечно-сосудистой системы, заболевания со стороны желудочно-кишечного тракта, болезни щитовидной железы. Если наличие кашля сохраняется в течение 3 месяцев, считается, что он перешел в затяжную, хроническую форму. Хронический бронхит при этом является благоприятным фоном для развития абсцесса легкого или плеврита, также сопровождающегося кашлем. Затяжной кашель является симптомом осложнения не только патологии органов дыхания. Кроме этого, он выступает на передний план в симптоматике таких заболеваний лор-органов, как хронический фарингит, трахеит. К жалобам таких пациентов добавляются першение в горле, осиплость, может отмечаться незначительный субфибрилитет. Методы диагностики заболеваний органов дыхания. Длительный кашель у взрослых часто настораживает при диагностике туберкулеза или исключении онкопатологии. Поэтому во всех случаях, когда симптоматика не укладывается в картину острого респираторного заболевания, а длительность его приняла затяжное течение, необходимо проконсультироваться со специалистом. Это важно для того, чтобы выработать правильную терапевтическую тактику. Кашель является только симптомом. Для назначения же лечения, направленного на искоренение причины, необходимо провести правильную диагностику заболевания. В этом помогут такие исследования, как рентгенологический метод, компьютерная томография, исследование мокроты, общий анализ крови. Принципы лечения длительного кашля. В тех случаях, когда затяжный кашель является симптомом патологии сердечно-сосудистой системы, эндокринной, желудочно-кишечного тракта, необходима консультация соответствующих специалистов. Назначение корректного лечения по этим заболеваниям уже будет достаточно, чтобы отступил кашель. Он может быть как сухим, так и влажным, то есть с мокротой. При заболеваниях лор-органов и бронхиальной астме чаще имеет место затяжной сухой кашель или с небольшим количеством трудно отделяемой мокроты. Но и в этом случае подходы в лечении будут отличаться. При лечении хронического фарингита наибольший эффект получили препараты, оказывающие угнетающее действие непосредственно на кашлевый центр. К ним относят лебексин, стоптоссин, бронхолитин. Это препараты комбинированного действия, оказывающие противокашлевое и бронхолитическое действие, то есть облегчающее выведение мокроты. Лекарственные средства, содержащие кодеин, также важны в выборе лечения сухого затяжного кашля у взрослых. Препараты этой группы вызывают развитие привыкания, поэтому применяют их с осторожностью под присмотром врача, стараются не назначать детям. Важная задача для быстрейшего выздоровления – перевести сухой надсадный кашель во влажный, который меньше раздражает слизистую и способствует быстрейшему выздоровлению. С этой целью назначают отвары трав термопсиса, дивасила, корня солодки, теплое щелочное питье. Очень многие пациенты отмечают положительную роль ингаляций в лечении затяжного сухого кашля. Щелочно-масляные растворы, используемые для этих целей, можно приготовить и в домашних условиях. Для этого применяют содовую минеральную воду, в которую можно добавить анисовое масло, листья эвкалипта. Хороший эффект получен при назначении отвлекающих процедур, таких как прикладывание перцового пластыря, горчичников, согревающих растирок. Соблюдение рекомендаций по питанию – также неотъемлемая часть лечения. Пациентам необходимо употреблять достаточное количество теплого питья. Предпочтение отдается молоку с минеральной водой или маслом. Что касается соблюдения диеты, то рекомендуется воздержаться от острого, соленого, кислого, специй, то есть раздражающей пищи. Приоритетное использование каши перемолотых продуктов. Сухой воздух в помещении оказывает негативное действие на слизистую органов дыхания, поэтому рекомендовано проводить постоянное проветривание или воспользоваться увлажнителем. Итак, на вопрос, чем лечить затяжной кашель, однозначного ответа не существует.
Сначала необходимо выяснить причину его появления и начать лечение этого заболевания. Что же касается препаратов, то здесь необходимо исходить из того, сухой ли кашель или продуктивный. Кроме того, нельзя забывать, что препараты, угнетающие кашлевый центр, не назначают вместе с муколитиками, то есть средствами, усиливающими выработку и разжижение мокроты. В случае с данным симптомом важно начинать правильное лечение как можно раньше, не дожидаясь, пока течение заболевания станет хроническим.